Гошеньки, с вами я, Typhoon Games, и да, всем Гошеньки, с вами я, Typhoon Games. Сегодня будем играть в Майнкрафт, ну не так просто, сегодня мы будем играть в Майнкрафт, потому что сегодня мне дали челлендж выбрать, что лучше, машина или самолет. А я выберу сейчас, буду внешность, я поставить оценку, внутренний, говоря, салон. И опять говорю, фары, задница, жопа. В общем, как вы поняли, мы сегодня будем играть челлендж. Давайте сейчас там говорить, что делать. В общем, поехали видосик. Приятного просмотра. И, кстати, не забудь подписываться на мой канал, потому что я открыл второй канал. Я вам говорил это в другом видео. Ну, в общем, я вам покажу. И я хочу вам дисклеймер. Мой запись может оборваться, потому что дебильный запись сам собой может вот так отключиться. Да, случилось на моем видосике, там видосикам такое. В общем, я с вами буду играть. Приятного просмотра, не забудь ставить лайки, потому что уже часто... Ты не заметил, что уже часто выходят видосики на этом канале? Я говорю, второй еще канал. И вы немного не так хорошо ставьте лайки, подписчики. Мне нужно 40 подписчиков. 4 и 0. Вот сколько подписчиков мне надо? Пожалуйста, братаны, немного. 35 подписчиков и 1004. Нам надо добить это. Пожалуйста, подписывайтесь. Пожалуйста. И я покажу тот канал. И я там выпущу сегодня тоже видео. Если вы хотите, я все сделаю. Только подписка и лайк. Пожалуйста. В конце, если я успею... свинка, ты охуела? В общем, по конце я вам покажу мой канал, если успею. В общем, приятного просмотра. Не забудь подписаться на мой канал и ставить лайки. Поехали! В общем, как я вижу, погодите, вот это здесь ставлю. В общем, как я вижу, здесь уже нам представляют. А где... Ладно, все равно я помню, надо что делать. Вот. Это что здесь написано? Первый ряду машины. Да, понятно. Посмотрим. Чё? Чё это ключ? Блять, это простой ключ. Я ничего не понимаю. Ладно, давайте. Просто чё там на... Охуеть, это такая машина! Бля. Я хочу реально. Это что за такая тачка? Я хочу это мне. Я хочу эту тачку. Видели, что это за тачка крутая? Давайте сесть. Здесь салончик. Ну, я не говорю, здесь очень крутой. Но здесь, смотрите, здесь голубой цвет, мой любимый. Руль. Стоп, он двигается? Я не понял. Он двигается, он быстрый. Блядь, он двигается. Руль двигается. Братаны, я не дебил, который играет первый раз в Майнкрафт. Просто в машинах не двигаются рули. Если вы не знали, конечно. Они не двигаются, они просто так стоят, как боты, блядь. Как круто. Просто, вот я за это 5 просто баллов. Просто 5, да. Мне кажется, машины более лучше. Уже мне кажется. В общем, сейчас паркуем нашу тачку. Сейчас оценим тачку. Давайте сейчас оценим. Как видно у нас вот здесь у нас очень красиво. Смотрите сюда. А может и твой цвет может поменять. Колеса вот такие. Сейчас мы еще и попробуем. В общем, зад, жопа. Вот круто, как у Lamborghini, как у новой машины. Да. И сейчас мы прокатимся еще один раз, но не так. Погодите. А мы прокатимся вот так. И очень круто выглядит. Еще колеса-то... ну-ка. Бомжары, пошли в жопу. Иди в жопу. Это моя классная точила. Я сейчас вам жопу надорву. Сейчас меня убьют. Сколько, блядь, зомби? В общем, я за эту машину очень много поставлю. Эй! Он меня
меня бьет?